10 лет уже летаем самостоятельно. Экономия колоссальная. One2Trip и Booking – это тоже турагентство. Давайте сравним стоимость проживания в Турции в Авантур и на Букинге. Например, возьмем отель 5 звезд в Седе на 2 человек. Стоимость в Авантур с перелетом, трансфером и медицинской страховкой 221 тысяча рублей. А на Букинге за этот же отель только за проживание вы заплатите 204 тысячи. Плюс еще перелет, трансфер и медицинская страховка в районе 180 тысяч. Экономия с Авантур больше 150 тысяч. Вы все еще хотите бронировать на Букинге?